Да, я продолжаю свой летсплей. Хотел бы завалить скелета. Может быть, с него упадет лук или еще что-нибудь прикольное. Задом стреляет. Упал только 2 косточки. Упс. Вот. Все-таки он взорвался. Сразу поставлю мирный. Смотрите, сколько у меня сняло. Так, что, возвращаемся? Блин. Ну, блин, вот крипер. Я вот только повернулся, увидел, вон там крипер. Повернулся сюда и... Пс. Да. Даже не успел отреагировать. Давайте легкие поставим. Сейчас мобы появятся, и они также автоматически загорят, так как уже уходит солнце. Вон сколько у нас тут дерева. Так. Барашки. Не видно, где они. Не вижу этих мобов. Ну, хотя, ладно, фиг с ними. Я лучше пойду посмотрю, что там с тростником. О, кстати, что-то я забыл про этот. Быстрое выращивание тростника вообще. Быстрое выращивание растений. Нам всего лишь нужно перемолоть кость и получить костную муку. Вот и все. Че я, блин. Походу, на тростник это не действует, только на пшеницу. И на деревья. Ну, сейчас мы попробуем, испытаем это. Я думаю, что, может быть, дерево тут стоит, и из-за этого тут как он не растет вообще. Блин. О, молодец, хотя бы один есть. О, срубил нечаянно. Ну ладно, взяли. Так, сейчас. Блин, почему так не работает? Попробуем посадить тростник сюда, посмотрим, вырастет он или нет. Да, его, оказывается, можно сажать даже на землю, а я что-то взял на песок посадил. А может быть на песке там же все-таки песок, он свойства другие, поэтому дольше растет, чем на земле. Хотя я и не могу точно сказать. Что, соберем тут какао-бобы. Так, нам бы надо будет покушать. Пускай растет наш тростник. Так, у нас есть пшеница и какао-бобы. Давайте сделаем печеньки. Что я крафт... да, вот так вот. Точнее, не так, я ошибся. Еще раз извиняюсь. Ой-ой. Вот. Нет? Почему? Блин, что я не так сделал? Может, так? Я что, забыл крафт печенье? Что-то я забыл крафт. Вот тебе. Не играй в Майнкрафт хотя бы один день, и ты уже все забыл. Да, скорее всего, вообще не так надо было. Надо было просто пшеницу по этим бокам ставить, и было бы все окей. Нет. Ну ладно, не робит, так не робит. Ничего страшного. Сундук пускай там хранится. А как я вспомню, я обязательно сделаю. Так, у нас пороха много. Можно сделать динамит. Сейчас я посмотрю крафт на телефоне. Динамит. Сейчас посмотрим. Так, нам для того, чтобы сделать динамит, нам понадобится 5 штук пороха и 4 штуки этой, как там, песка. Песка, да, у нас 10 штук. 4 штуки и 5 штук пороха. Так. 5. Так, крафтится он вот так вот.
крестиком. Ну, остальное все уже заливаем песком. Вот такой вот у нас крафт. И мы получаем динамит. Хотя бы динамит скрафтили. Уже сколько уже видеозаписи мы не крафтим. О, круть. У нас вырос тростник. Давайте соберем его. Блин, почему тут 2 упало? Ага, лед образовался. Так, сейчас я поставлю факел. Так, и еще один факел нужно будет поставить. Я не знаю, блин. Вода тут в этом месте замерзает. Ага, так, сейчас я подумал, 5 секунд. Так, ну вот. Жалко, что тут еще в игре нет обогревателей, что хотя бы тростник грелся. Ой, не тростник, а вода. Так, блин. Так. Я не знаю, как его расположить. Ну, ладно, пофигу. Тростник так и так будет расти, пока мы его засунем в сундучок. Так, вот у нас динамит есть. Я не знаю, что с ним сделать, куда его положить, где его взорвать. Может быть, на хранение. Все-таки где в шахте мы его взорвем. Так. Кремний. Пускай он тут валяется. Адский камень. Давайте хотя бы начнем делать наш каминчик. У меня друг в игре, и вообще друг по скайпу есть Артур, но он знает, как делать камин как бы раздвижной. Я его, конечно, сам смогу сделать, но все-таки там нужно долго делать этот механизм. Я сделаю самый обычный. Так. Все, я вспомнил. По бокам нужно будет сделать камни, чтобы огонь не распределился, ну, не распространялся. Так, сейчас. Еще вот это нужно будет все сделать из камня, ну, из того материала, который не горит. И надеюсь, что крышу тоже нужно. Вот эти вот стенки тоже нужно будет сделать. А то если дом загорится, от него практически ничего не останется. И сундуки, скорее всего, сгорят. Наши драгоценные. Давайте я уж камин сделаю практически полностью из камня. Так. Так, сейчас. Этот камин слишком широкий будет, это вообще не камин. Не похож на камин. Так, сейчас. Ну вот, типа это похоже на камин. Не знаю, как его еще можно дополнить. Украсить его. Ну, можно украсить сверху. Таким вот образом. Делаем небольшую нашу лесенку. Так, тростнику все тут нормально. Делаем лесенку. И делаем вот таким вот образом. Дымоход у нас будет не такой уж высокий. Ну, давайте еще один блок. Он будет как раз нормально. Еще один, и все, хорош. Нам нужно будет засунуть сюда адский камень, затем его поджечь. Зажигалки у нас нету, жаль. Так, сейчас я кое-что придумал. Скорее всего, адский камень можно будет поджечь при помощи рычага. Рычаг делается таким образом. Вот. Снизу булыжник, сверху палочка. Раз, два, все, рычаг готов. Не получается. Давайте сделаем, знаете как,
нам понадобится светопыль. Короче, красная пыль. 3 штуки нам хватит, я надеюсь. Попробуем сделать без зажигалки. Не знаю, получится, нет. Так. Провода кладем вот таким образом. Хотя бы одной штуки хватит. Блин. А может быть это мешается? Я не знаю, почему так не робит. Все, я вспомнил. Короче, это делается таким образом. Так, сейчас. 1, 2, 3. Нам понадобится еще побольше светопыли, красной пыли точнее. Ну, короче, лучше всего сделать это с зажигалкой, так будет меньше затрат. Как бы, где наша сжига, и возьмем красную пыль. Время у нас уже прошло, блин. Сейчас я постараюсь остановить. Дойдем уж до верха. Итак, сейчас я продолжу.